Сегодня мы на канале Мисс Ксюша. Сегодня мы будем открывать мебель. Будем собирать с тобой мебель, да, Ксюш? Ух ты, самолеты, Так, вот машинки. одна будет вот такая у нас. Да, самолет. Часы, лампа И тут, и кстати, камин. самолетики и машинки. А, ну это какие другие бывают поделки, да, Ксюш? Ну, это мальчишные. Мальчишечные? Точно. Эти Так, а девчачьи. второе что у нас будет, Ксюш? А еще мебель. И вторая у нас будет мебель для отдыха. Я смотрю, тут там есть стульчики, вот столик. Вот серия парка развлечения. Есть серия мебели, есть серия домов. Серия домов еще есть, да? Да, игровые. Ну понятно. Но пока мы с тобой соберем мебель. С одного набора. Да, серия мебель. Да, и часы, камин и лампу из другого набора, да, Ксюш? Да, но мы это не смотрели серию, конечно. Ну ясно, ладно. Что будем сначала собирать, Ксюш? Я думаю, вот это. Какое? Сначала вот это, да? Это кто у тебя помощник-то сегодня, Ксюш? Эльза и одноклассники. Еще Эльза и Монстер Хай. одноклассники? И Монстер Хай на машинке. Так, Это эльф там был, а я посадила Монстер Хай. они будут тебе помогать, да, Ксень? Да. Ну-ка, Эльзу покажи нам. Вот. Из киндера сюрприз попалась. Да? О, какая красивая. Это новинка «Холодное сердце». Ну, ясно. Это в России только продается. Ну, Я ясно. знаю. Ладно, давай, открывай. Один наборчик в сторону пока убери, Ксюш. Так. Так. Следи, Эльса. Давай. И там была Эльза. еще вот такая подставка Эльсы. Для Эльзы, да? И есть там Анна еще. Кристоф, Олаф. И не знаю, какой-то чертик. Там Да? было. Так, открываю. Понятно, давай, ладно, открывай. Так. Так, ну что, один мы распаковали с тобой наборчик. Да, Ксюш? Здесь что у нас есть? Ну, инструкция, Инструкция. кстати. И Так, и еще что? еще деталь. И детальки вот такие вот на У двух нас была планочках, да? детская комната, а теперь будет спальня. А, то есть мы до этого собирали детскую комнату, а это будет, да даже не спальня, там диван, по-моему, стулья, да, Ксюш? Называется, Стол. это называется спальня. Ну, это, наверное, зал больше похоже, да, Ксюш? Или зал и спальня. Ну, ясненько. Так, ну что, Ксюш, давай, наверное, будем выдавливать. Ну да. Ой. Давай, что мы сначала будем собирать, Ксюш? Так, тут сначала... Ну, давай стульчик. Так. Вот. Так, одну боковинку стульчика выдавила, Ксюша. Да. Давай еще одну боковинку. Так. Так, еще одну боковинку выдавили. Угу. Эльза, подай мне ножнички. Так, а вот теперь там, которые дырочки есть, Ксюш, давай из дырочек выдавливай тоже. О, одна готова дырочка. Вторая. Вот так. Так, вот это убираем. Так, с одного выдавили. Давай с другого выдавливай. Вот. Ну, есть. Так, вот. Так, ну все, боковинки мы с тобой подготовили, да, Ксюш? Да. Так, теперь, наверное, нужно сиденье, да, Ксень? Ну, И да. спинку от стульчика выдавить. Ну да. От стульчика. Так. Так, сейчас нам надо, да, вот это вот сиденье Ой. и спинку. Да. Ну, еще одно сиденье заранее выдавилось, да, Ксюш? Ну, в сторону его пока убери. Так, и вот эту вот спинку. Так, ну все. И то же самое нужно... Вот смотри, где сиденье, Ксюш, там есть дырочка. Нет, здесь в спинке дырочек нету, Ксюш. Там просто узорчик. Так. Так, значит, спинка готова, да? Да. Сиденье готово и две боковинки готовы. Теперь давай будем собирать. А я уже себе... Не, Ксюш, наверное, знаешь, что сначала? Что? Наверное, не так. Сними пока спинку. Давай сначала сиденье поставим. Ага. Ну, ладно. Да, вот это вот туда. Так. Одна готова.
А подожди, Ксюш, знаешь, что еще? Не все пока. Пока вторую не надо боковинку. А вот смотри, видишь, что это волнистая у тебя внизу? Да. Да, вот ее втыкай. Так, правильно. Так, и теперь вторую боковинку. Так. Так. Так, ну все, боковинки готовы с сиденьем, да? Теперь нам осталось что сюда сделать? Спинку. Спинку, давай спинку вставляй. Так. Так, ну все, спинку поставила, да, Ксюш? То Во. можно большие садить. Да, вот такой вот этот стульчик, или даже это, наверное, кресло, да, Ксюш? Но не похож на кресло, потому что там у кресла там качается, а вот тут нет. А, ну ясно, ладно, в сторону его убирай. Так. Давай, наверное, будем собирать второе кресло, да? Ну да. Вот, нам опять вот это нужно, вот это, вот это. Да, ну опять давай боковинки, Ксюш. Давай сначала боковинки выдавливай. Вот эти. Нет, это будет к столику, Ксюш. А, столику вот Да, это. это к столику, а вот это вот, да, вот эти вот боковинки. Так. Мгм, так, это вот все, две боковинки Ксюша выдавила. Теперь я знаю. Так, сиденье есть у нас уже, выдавила ты до этого, Ксюш. Давай будем... Ой, на О, столик ну это столик, да. Ну убирай его пока в сторону. тоже. Да. А это Так, нужно? вот это сиденье будет, Ксюша, и спинку осталось, да? Да. О, Все готово? да. А, еще помимо спинки, Ксюш, еще одна деталька спереди, которая вставляется. Спереди я так и знала. Так, вот, правильно выдавливаю ее. Вот так. Все. Угу. Так, ну давай теперь дырочки продавливай, Ксюш. Так. Так, ну все дырочки Ксюша выдавила, да? Да. Давай будем так же собирать, точно как и прошлый стульчик, Ксюш. Да. Я уже Давай, кажется, бери одну боковинку. Так, одну половинку. Все, теперь сидушечку. Есть. Давай другую боковинку, Ксюш. Вот так. Все, вторую боковинку тоже прикрепили, да, Ксюш? И здесь осталась нам тоже только одна спинка. Да. Так, и чтобы спиночка тоже в дырочку сидушки зашла, Ксюш. Так. Во. О, Все, получилось? да. Ну все, молодец. Ну покажи нам. Вот. Вот такой вот еще один стульчик. Так, теперь у Ксюши два стульчика готовы уже. О, помощники. Пришли помощники, да, Ксюш? Ну, столько здесь. Да, и Ладно, сели на садись. стульчик. И жди нас. Ладно, вот они, два стульчика готовы уже. Ну, на второй тоже посади кого-нибудь. Ксюнь. Нет, только 3 мантахай. Вот раз, два, 3. Ну, я... Ну, еще Федя. Ну, ходи, Федя. Ну, все, Теперь давай дальше. столик. Да, теперь столик. Вот так. Так, это, наверное, будут ножки для столика, да, Ксюш? Да. Ножки для столика. Один. Давай, доставай. Вот. Все, обе ножки достали, да, Ксень? Да. Вот они, Теперь ножки такие. вилки. Так, да, саму столешницу мы до этого еще достали с тобой. Мгм. Осталось дырочки только проколоть там. Вот. Так, дырочки тоже прокололи здесь. Так, Ксюш, а здесь сейчас не так. Бери две ножки пока. 2 ножки, Да, да. эту пока положь в столешницу. И ножки соединяй между собой. Между собой. Да, да, вот этими дырочками их тыкай друг в друга. И до конца прям. Вот. Вот, все, молодец. А теперь сверху надевай столешницу. Вот так. Вот, все, молодец. Все? Да. Ну-ка покажи, какой столик получился. Ручку убери, Ксюш, посмотрим. Федя.
Ну вот только сделали и сразу кто-нибудь садится, да? Стульчики уже заняли 2 помощника у нас. Да, и фея. На стол фея залетела. Ну ясненько, ладно, давай в сторону убирай, Ксюш. О, фея улетела, кто-то другой сел, да? Да, первоклассник, то самый первый в школе учится, как я. Понятно. Я Так, знаю, вот это вот 3 класс. Вот. Вот это 2 класс, а это 1. Ну ясненько. Так, ладно, что, будем дальше собирать? Да. Так. Ну, Так, взяли мы 2-ю планочку с Ксюшей. да. Так, ты, наверное, решила со столика сначала начать, да, Ксюш? Да. Давай, это столешница будет. Да. Так. Так, и 2 ножки там еще должны быть от этого столика. Давай, выдавливай их. И дырки. Да, давай дырочки. Так, уберись, девчонка, отсюда. Так, Ксюш, ну все, дырочки выдавила, да, в столешнице? Да. А теперь так же делай, возьми ножки, 2 штуки, их соедини между собой. Они будут немного под углом, Ксюш. Они должны быть немного под углом. Так, немного под углом. Да. Вот так вот. Не прямо их делай, то есть, Ксюша, а вот смотри. Вот так вот немного их. Вот так. А. Ой, какие Вот. красивые. Так. И последнюю дырочку давай вставляй. Все? Да. Вот такой вот здоровский стол получился, еще один. Ну, сразу еще один помощник сюда прилетел, да, Ксюш? Monster High. Да? Пиу, пиу. Все, отойдите. Ну-ка посмотрим, какая уже у Ксюши там коллекция мебели. Ой. Упал столик. Так, уже у Ксюши готово 2 стола, да, Ксень? Да, один. 2 стула. Один, короче, вот сюда, а один вообще со столом сидит, как танцует балерина. Так, Ксюш, ну а теперь давай, что нам осталось еще? Диванчик. Диванчик остался. Да. Давай, что сначала? Да тут хоть что. Давай, вот это будет спинка от дивана, да, которую ты сейчас выдавливаешь? Да. Так, вот. Сердце сразится с белой томато и хосаретто. Это что за песня такая, Ксюш? Тук пицца, просто печенье со вкусом пиццы. Да? Да. Ты где такую песню слышал? В рекламе. В рекламе? Да. Готово. 2-ю боковинку. Во. Ну все детальки дивана Ксюша достала, да? Да. Теперь что мы будем делать? Диван. Теперь будем дырочки проделывать, да, Ксюш? Ну да. Так, ну все детальки у нас готовы, да? Да. Ну что, приступим? Да. Давай сидушку сначала вставляй. И эту планочку закрепляй. Пускай она пока болтается там, она прижмется потом 2-й боковинкой. О. Все. Давай 2-ю боковинку. Вот так. Вот. Да, значит, готова у нас боковины, сидушка, и осталось нам только спинку. Эй, не падай. Ну что, помощники там падают, что ли, Ксюш? Да, со стола. Так, давай спинку. Это называется не помощники. Это не называется помощники, а елки-иголки. Да? Да, так всегда называют, когда елки-иголки. Так, ну все? Да. Ну вот, давай поверни к нам его. Ивана. Вот. Пип. Вот. Ты первая. Ты первая. Ну, пускай одна сидит, или еще кого-то поставим. вторая. Она третья. Она четвертая. Ну ничего себе. Слушай, все помощники слетелись на диван оставшиеся, да? Да. Ну, ясно, ладно. И Рубенс. Давай в сторону убирай. Эй, помощник, не падай. Так, ну теперь мы будем открывать 2-й наш конструктор, да, Ксюша? Да. Здесь мы будем собирать часы, камин и лампу. Да.
Так, второй наборчик мы с тобой распаковали, Ксюш. Эльса, иди сюда. Wanna view? Ну что, она крутилась перед объективом, да, Ксюш? Да. И машинки садился. А, она еще и на машинке у тебя катается? Да, это лего-машина. Ну, понятно. Ладно, в общем, второй набор мы с тобой тоже распаковали, да? Ну, да. Тоже у нас есть детальки, две планки с детальками. Так, камины. Ой, и вот эти. Да, и есть у нас инструкция вот такая. Да, другая, цветная. Да. Так, Ксюш, что будем сначала делать? Лампу. Лампу сначала? Да. Камина, иди. Ну ладно, тогда камин в сторону убирай. Даже одна деталька из камина упала. Ну, ясно. Ну, давай лампу выдавливай, Ксюш. Так, вот лампы. О. Здесь у нас уже детальки будут цветные. Если там были просто деревянные, то здесь уже цветные, да, Ксюш? Даже из Ну, часов. они сами уже вываливаются. Да. О. О. Так. Так, ну и последнюю давай. Все. Так, это из часов. Как из часов? Нет, это не из часов, это подставочка, Ксюш. А, точно. Да, давай ее сюда. Все, давай будем собирать, Ксюш. Ой, нет, тут дырка. А, дырку сначала надо сделать, да? Угу. Давай О, дырочку. ножнички. Вот. Вылази, Эльса. Так, ну все. Части готовы, Ксюш. Все дырочки продавила. Да, и она сделала из... Эльза у тебя все просмотрела, да? Нет, она просто сделала из снега вот это. Ну, ясненько. Ладно, Ой. давай будем собирать. Ну да. Давай сначала соберем сам светильник, да? Ну, лампу. Лампу, да. Бери вот эту длинную штучку, да. И на выступы надевай эти детальки с дырочками, которые... Вот так. Вот так. Так, одна готова, да? Да. И давай вторую также будем делать. Так, все. Все. Да, вот это вот и снизу, Ксюш. Так, вот это снизу. Да, все правильно ты делаешь. Правильно, правильно. В пазы вставляй, Ксюш. И здесь вот и в пазик тоже. Во, все, молодец. Так, одна готова. Так, и вот эту вот точно так же, Ксюш. Ну что, получается? Да. Во. Все, вот такой вот светильник получается. Так, и в основании его. Вот. Все, молодец. Ну покажи. Вот такой вот светильник у нас будет. Для Так. феи надо пошушить крылья. Крылья посушить. Я лампу поставлю. А ты иди машинку, Эльса. Ну ясно. Так, теперь будем дальше. Часы мы будем делать. Сейчас будем часы. Давай над столиком ложь и над столиком фигурки все выдавливай. Так. Я даже вижу на часах вот сердечко. Сердечко там даже есть? Да, с фигурками. Точно. О, Так. чуть-чуть забоялся, что у меня вот эта деталька в глаз подойдет. Да? Да. Вот так. Вот, Так. Ага, есть. Сколько нам еще осталось деталек выдавить? вот Ксюш? столечко. Вот. Так, еще. А, вон еще одна есть, Ксюш. Я знаю. Ты ее боком поверни. Вот так вот, да. Так, ну все. Детальки светильника готовы, да, Ксюш? Угу. А теперь мы... Теперь будем собирать. Угу. Сначала вот это. Это что у нас такое будет, Ксюш? Смайлик. Это будет, наверное, маятник. Маятник, который Я там читала. болтаться будет, да?
я читала сказку. Не, подожди, Ксюш, сначала боковинки. Сначала боковинки А. приделай. Вот. Так. Ка. Ка. Да, давай туда их до самого Вот. верха. Все, одна готова. Да. Давай вторую боковинку. Все, ну поверни передом к нам часы. Передом. Вот так. Так, Так, стрелку. да, засовывай с другой стороны. Так, вот так. Да, вот так вот, правильно. Вот так. И вот так. Тин-дон. Да, вот так. Ну-ка покажи нам, Ксюш, посмотрим. Не, передом покажи, мы посмотрим, Вот. что там маятник есть. Я читала в гостях у Барбоса, там вообще прикол. Да, там сказала, да, они могут стучать. И там Бобик А сказал. потом бить, да? Да, А, Бобби в гостях у Барбоса да. читала, да? Ну, ясно. Так, и осталась подставочка под часы. Да. Тоже он в те пазики ее втыкай. Все. Все, часы Вот. наши готовы. Привет, я чувствую. Бум-бум. Все ударили. Ну все, ладно, убирай их в сторону Да. тоже. Времени для тебя. Вот. А теперь камина осталось. Да, теперь камин остался. Берем вот эти. Да, берем последнюю планочку и делаем из нее камин, да, Ксюш? Да. Давай, выдавливай детальки. Вот. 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 Ну, как тут легко все выдавливается, да, Ксюш? О, ну что-то тут много деталей-то. Да. Нифига себе, сколько много деталей, а, Ксюш? Ой. Так, ну все детали выдавила, да, Ксюш? На. Так. Да, ну все, давай начинаем собирать, Ксюш. Так, сначала знаешь, с чего начинать? Да, вот ты вот эту, которую ты взяла, правильно, в нее вставляй боковинки. Так, и вторую боковинку. Вот. Так, готово. Теперь знаешь, что бери? Угу. Теперь бери буковкой П, которая, Ксюш. Ладно. Так, и ее переворачивай камин сюда лицом. Да. Вот на эти вот выступы надевай вот эту буковку П. Нет, наоборот, переверни ее, Ксюш. Да, вот так вот. Так, и нижние тоже, Ксюш. Вот. Да. Все, нормально встало? Да. Так, а теперь нам надо, знаешь, что сделать? Да, вот это вот назад, Ксюш. Чтобы нам огонь было еще видно. Как будто огонь сошли. Да. А! Во. Да, вот эту вот бери и снизу ее, Ксюш, снизу. Снизу? Да, вот снизу там пазики есть. В эти пазики вставляй. Давай, да, вот в эти вот в пазики. Заталкивай. Входит? Да. Все, до самого, до конца, до отказа, Ксюш. Не до конца прожала. Так, все. Все сделала. Так, теперь бери верхнюю крышку, Ксюш. Да, верхнюю. Бери другую детальку. Да, вот эту. И вставляй ее в первую дырочку. Так, все, ее вставили. Да. Ну и теперь сверху надевай вот эту всю беду на камин. Все? Все? Да. Ну-ка покажи, какой камин получается. Вот Вот. такой здоровский камин, да? Так, ну и осталось нам
Так, я останусь. Так, а вот с этими квадратиками их, наверное, надо клеить, Ксюш. Клеить. Да, их, наверное, надо клеить. Сейчас мы с тобой их приклеим. Вот такая. Так, ну все, да, звездочки мы приклеили к камину. Получилось. Да, поверни сюда, Ксюш. Да. Вот звездочки мы приклеили на клей. А сверху у тебя тут уже Эльса. Эльза сидит. Угу. Так, ну что, все закончили мы с тобой делать, Ксюш? Ну да. Так, значит, Ксюшечка, Я все мы с тобой собрали, да? Как пользоваться своей работой. Вот так. Это кто такая? Эльса Эльза уже, да? учит две сестренки из фей. Ну понятно, ладно, Ксюш, значит, все мы с тобой собрали, да? Да. Собрали мы Да. лампу, часы, камин, стульчики, Да. диванчик и 2 столика, да? Да. Ксюша уже составила вот такую композицию. Да. Да, все наши помощники уже сидят на своих местах, да? Да. Здорово они тебе помогали, Ксюш? Ну да. Больше Эльса. Больше Эльза помогала? Да. Ну, ясненько. Потому что она из холодного сердца. И мне еще вот это, потому что они могут из снега и лед превратить. Вот это может человека лед превратить, а вот это и снег и лед. Ну, ясненько. Ну, в общем, все. Все мы с тобой собрали, да? Да. Все мы с тобой показали. И будем, наверное, прощаться, да, Ксюш? Да. Ну, давай. Ставь лайк и подписывайся на канал Мисс Ксюша. Всем пока-пока!